О, бачу, бачимо, бачу, бачу, бачу. Ми, Те, що ми просимо, ми вже просимо сім місяців, і на нас ніхто не звертає уваги. Це тема стосується людей, які брали свій час валютні кредити на житло, автомобілі і так далі, на бізнес і тому подібне. І тому ми от прийшли в гості до президента, щоб почути його точку зору. Ми вимагаємо. Залишок того кредиту, який залишився, оплачують за курсом, який був на момент підписання кредитного договору. І, і тим паче Порошенко перед виборчою кампанією, коли було президентські вибори, це обіцяв. Зараз він до нас взагалі не хоче вийти, навіть порозмовляти, навіть, навіть його представник. Тому ми тут. Мы очень надеемся на то, что администрация президента, это как минимум, и господин президент Порошенко, четко и ясно, хотя бы принципиальные свои позиции относительно методов, принципов решения этой проблемы, в которую попали валютные заемщики, это как минимум, он, по крайней мере, здесь задекларирует. Если он сегодня не придет, мы будем ждать его до завтра. Если он будет игнорировать нас и дальше, если будут приниматься законы, которые вообще, ну, тот, же, тот же закон Князевича, которые вообще не учитывают э, интересов заемщиков, я больше чем уверен, что и у нас есть уже эта практика, что мы будем физически сопротивляться, просто оказывать физическое сопротивление всем представителям власти, всем без исключения, исполнительной службе, милиции коллекторам само собой разумеется. Мы будем оказывать физическое групповое сопротивление с целью не допустить выселения э, людей, взявших ипотечный кредит. У нас, нам отступать некуда и мы не можем. Просто не можем ничего не делать, потому что это наши семьи, это наши дети, это наша жизнь. Взяли, например, сумму ну, ну председатель скрыватель 35 тысяч, на данный момент выплатили 42, на еще 23. Вже передали справу до суду, коли ще долар був по 8, ми платили, 6 років платили справно, коли стало по 12, фізично просто не в змозі сплачувати. Одні задають питання, навіщо ви їх брали? Тому що пропонували, да було видно. Я кожна сім'я розрахована на свої статки. Зможе вона виплачувати, не зможе. Да, ми знали, що може бути ризик. Всі прекрасно розуміли, але ризик у всіх цивілізованих країнах складає від 3 до 30%. відсотків. Став долар по 8. Це сколько получается? Это вже 40%. Платили. Ось мы пять платили по курсу 8. 12, извините, уже физически не зможе. Сьогодні Сегодня 14, но это це полностью це нонсенс. Ситуация, конечно, патовая. Людей выбрасывают таки на улицу. Очень сложная ситуация с тем, кто служит в АТО, потому что пока ребята служат там, семьи з с маленькими детьми здесь, и, естественно, кредиты никто не может гасить, нет кормильца в семье. Сегодня на митинге сложная ситуация. Мы передали зверныня президенту. Мы к нам вышел человек из администрации президента. Он нас пригласил на переговорный процесс. Нас послушали, записали, законспектировали, сказали: ожидайте, кто-то сейчас выйдет с вами пообщается. Вот приблизительно сейчас у дня до сих пор мы находимся здесь. К нам никто не вышел. Мы видим, что подвезли ребят спортивной статуры, да, красивых, молодых, активных, которые тоже вокруг нас тусят. Мы надеемся, что они будут вместе с нами, потому что мы борцы за справедливость и за свое собственное. Никто здесь не проплачен, все с кредитными договорами, пожалуйста, можно обратиться, посмотреть, поговорить, спросить. И мы, конечно, ожидаем решения от президента достаточно серьезного. Я бы не хотела, чтобы люди на улице проводили время, выбивая свои какие-то права. Но, судя по всему, да, Придется оставаться на ночь, и мы будем стоять до последнего, ждать решения. Нет другого выхода. Людям некуда идти.